Святый, приди, хай отбудется все, переменится. Дух Святый, приди, Дух Святый, приди, хай отбудется все, переменится. Дух Святый, приди, Дух Святый, приди, хай отбудется все, переменится. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. И с Духом Твоим. Podczas tej świętej mszy budu modlica za Stanisława, Wiktorię, Emu i Julię. Prosić dla ich o Bożym błogosławieniu i potrzebnych łaskach, a tak samo zdrowiu duszy i ciała. Сегодня у Слове Божьем почуем про двух людей. Одного з высших ранг, czyli богатому человеку, який надіється не тільки у пурпуру, але і бісер. Это вельми богатый человек, Евангелие говорит. Другие бедные. Так бедные и так хворы, что даже собаки приходили и резали его с трупы. Что дало этому бедному человеку переодолеть эту тяжкость надея об житті вечном? Просим, как и мы в нашем житті, не глядячи на разные тяжкости и надею, якая має нас накеровать и дать, помножить веру и сказать, что все будет намного лучше, чем есть. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту наисвятейшую ахвяру. Panie, Ty посланный оздоровить скрушенным сердцем, zmiłuj над нами. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty siedzisz praworuч Ojca, как zastupаться за нас, zmiłuj над нами. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty przyjdziesz покликать живых и померных, zmiłuj над нами. Zmiłuj się nad nami. Niechaj zmiłuje над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, Хвала на zmiłuj się. вершинах Богу. Хвала на вершинах Богу, а на землі покой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теряя великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богородный небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яви берешь на себе грехи и свету, zmiłuйся над нами, яви берешь на себе грехи и свету, прими моление наше, яви сядешь праворуч Отца. Zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty światły, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalamy.
Ойча, у литости и милосердности наибольш проявляешь свою всемогутность. Спосылай нам завсёды Твою ласку, как бы праздосконалее праздосконалое христианское житие на земле досягнули обетованного счастья в небе. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарить в едности Духа Святого, Бог правду все, яки вечные. Amen. Читання книги пророка Амоса. Так каже Пан. Горе безклопотне на Сіоні і тим, хто сподається на газу Самарійською, тим, хто узлег на ложе со слоновой кости и пестится на своих постелях, то есть ягнят, ставку и телят смирительной паши, тим, хто співає под гуки гусляв, хто видумляє собі, ніби Давид, музичні інструменти, хто п'є з келихом вино, намощается наилепшими оленями и не переживая за падение Юзапа. Тому теперь пойдут сены об изгнании на чоле помонных, и стихне радостный крик распешенный. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвали, душа моя Пана, Хвали, душа моя Пана. Бог навеки заховає вірність, справедливо судить покривджених, хліб дає покорним, Пан визволяє в'язня. Хвали, душа моя Пана. Пан відкриває очі сляпим, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливих, Пан обороняє чужоземця. Хвали, душа моя Пана. Пан сироту і вдову підтримує, а шлях грешних скривляє. Пан владарить навеки, Твой Бог Сионе с поколения в поколение. Хвали, душа моя Пана. Читание первого послания святого апостола Павла до Тимофея. Ты, о человек Божий, возбегай помылок, не мкнися до справедливости, побожности, веры, любови, терпливости и лагодности. Змагайся добрим змаганням віри, тримайся вічного життя, до якого ти покликаний і про якое ти дав добре визнання перед многими свідками, перед Богом, який дає життя всьому, і перед Ісусом Христом, який дав перед Понтієм Пілатом добре свідчення, наказував тобі заховувати заповідь чистий і беззарадний, аж до об'явлення Пана нашого Ісуса Христа, який у свій час покаже щасливий і один і моцний, король над королями і пан над панами, один і несмиротний, який живе у недоступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачить не може. Йому пошана і вічна моць. Амінь. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус Христос хоть был богатый, стал бедным для вас, как вы взбогатились, яко дымом Божьим. Аллилуйя.
Читание Святого Евангелия паводле Луки. Хвала Тебе. У той час Jesús сказал фарисеям: был один богатый человек, який апранаўся у парфіру и тонкое полотно, кожный день цудоўна банкетаваў. А нейкі жабрак по имени Лазар ляжаў каля ягонай брамы у струпах и хотел насытиться тем, что падало со стола богатя. Собаки ж приходили и лизали струпы ягоныя. Помер жабрак, и узнесенный был анёлами на лоне Авраама. Помер и богатый, и был похованы. У пекле, будучи у пакутах, ён узняў вочы свае, убачыў здалёк Авраама и Лазара на улоне ягоным, и, ускликнувши, сказал: «Ойче Аврааме, злитуйся надо мною и пошли Лазара, как помочил конец пальца своего у воду и охладил язык мой, но я покутаю у полыни гэтым». Але Авраам сказал: «Дитя, вспомни, что ты отрымал ужо свое добро у жыцці сваім. Подобным чынам и Лазар лиха. Теперь же ён тут суцяшаецца, ты покутаешь. И да усяго гэтага паміж нами и вами пакладзеная великая прорва, так что тыя, хто хоча, не могут перейти отсюда до вас, ни оттуль до нас не могут перейти». Тады сказал ён: «Дык прошу тебе, ойча, пошли его у дом бацькі майго, бо у мяне 5 братов, нехай засведчыць им, как и яны не пришли у гэтае месца пакуты». Авраам сказал: «У их есть Моисей и пророки, нехай слухаются их». А ён сказал: «Не, ойче Аврааме, только коли хтось из мертвых прийде до их, покаются». Тады Авраам сказал тому: «Коли Моисея и пророков не слухают, то коли кто и у воскресне из мертвых не поверить». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. У сегодняшний день амаль ні слова вам не скажу про то, про что мы прочитали, через Слово Божие. Я его только трошки докрануся подчас нашей моей гавілі, якую сегодня хочу накіраваць перед урочистостью успомина усіх арханёлов, czyli Рафала Гавриэля и Рафала. Сегодня хочу сказать несколько слов про святого арханёла Михала, якая фигура у нас тут находится с горы Гаргана, якая прибыла сюда и показывает, что есть свет пригожих духов. А так само говорит нам, что есть свет древних духов, якія на разные способы пробуют нас подмануть. Благословленный ксьондз Бранислав Маркевич, засновальник ордену святого арханёла Михала, до якого я приналежу і всі ксяндзи, які тут працюють, говорить так про святого арханёла Михала и ставить его под крыжем. И пише так: «Стань побач з им, тримаючи переможний стяг крижа Христова, і пам'ятай, що ідучи наперед і змагаючися під гэтым стягом, ми поспіхово переможемо усі пастки і нападки злого духа, який спробує нас спокусити». Затим благословенний ксьондз Бранислав Маркевич, ставячи святого арханёла Михала під крижом, робить його як першого анёла, який зробив перед Богом акт експіації, чи іначе перепрошення за грех пихи сатани. Чому чи він проявився, коли Бог створив гэтых анёлов, Марія Загрет напише, «Ти так само були піддані пробі любить Бога, бо любить можна тільки у вольності серця». І этой вольності вибору анёлы так само были подданы. И святый, не святый, тады Люцифер был святым арханёлом, повстал и сказал: «Кто, як не я, откидаючи свого Створителя и Пана». И этим самым был приниженный, был скинутый з неба, який зветься сегодня в уж стародавний, про якого будем читать в книге Апокалипсиса святого Яна Апостола завтра подчас успомину урочистости святых арханёлов Рафала Гавриэля и Михала. Затем благословенный ксьондз Бранислав Маркевич говорит, что Михаил Арханёл перший учинил акт экспиации, а этот акт
перапрашэння за грэх пыхы сатаны быў недосканалы. Бо будзем чытаць у пасланні да філіпянаў. Ён, будучи у постаці Бога, не узвысіў самого себе, але прынізіў, прыняўшы цела людское, увайшоўшы у тое, што стварыў сам Бог, уцяляўляецца ў сваё стварэнне, навошта? Каб ад гэтага моманту узвысіць натуру чалавечую. У які спосаб? Браты і сёстры, што калі Бог нас стварыў, то мы з'яўляемся толькі стварэннем Божым. Але калі Jesús Христос, як Бог, уцелавіўся у цела людское, ад гэтага моманту цела людское і чалавек набраў новае імя. Ад гэтага моманту называецца дзіцём Божым. Як вялікі яшчэ адзін дар Бог нам падараваў, бо уцелавіўся у тое, што сам стварыў. Чи хто бы з нас, будучи чалавекам, хацеў уцелавіцца ў якуюсь рэч, якая створана для чалавека, нават у той самы камп'ютер, які можа і модуль так. Але калі выключым з розеткі, альбо закончыцца батарэйка, канец існавання камп'ютера і гэтай мудрасці. Бог таксама уцелавіўся ў чалавека, каб узвысіць тое, што створана ім было. І таму гэты акт экспіяцыі толькі дасканалы Jesúsом Христом, бо Ён аддаў сваё жыццё для збаўлення усяго свету. Будзем чытаць у лісце да Філіпінаў. Ён, будучи ў постаці Бога, не скарыстаў з таго, каб быць нароўні з Богам, але выракся самого себе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду, стаўшыся як чалавек, прынізіў сябе, будучи паслухмяным аж да смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя, каб на імя Jesúsu схілілася каждае калена стварэнняў небесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаў, што Панам ёсць Jesús Христос. Панам ёсць Бог. Вось, браты і сёстры, гэтыя словы, на якія звяртае благасловены Браніслав Маркевіч. Святый Павел у лісце ў пасланні да Эфесцаў і гаворыць яшчэ больш, якая наша барацьба павінна быць. Бо святы Арханёл Міхал, калі будзем чытаць пра яго усе 5 праяў, якія ёсць у Пісьме Святом Пісанні, у 4 із іх, як вядзе барацьбу, незвычайную барацьбу. Барацьбу не а сваю хвалу, а барацьбу а Бога. І таму яго заклік, хто, калі не Бог, ставіць Бога на першае, чылі асаблівае месца ў жыцці. Святы Павел піша: «Апраніцеся ва ўсю зброю, каб вы маглі супрацьстаяць подступам д'ябла. Бо наша барацьба не супраць крыві і цела, але супраць панаванняў, супраць уладаў, супраць гаспадароў цемры гэтага свету, супраць небесных духаў злосці». Святы Айцец Павел VI адносіцца да гэтага ўрыўку Святого Пісання на тле святого Арханёла Міхала, гаворыць: «Небяспека наступства сатаны заключаецца ў тым, што ён не хоча раскрыць сваё дзеянне і спрабуе схаваць сваё існаванне і высмеваць веру ў сваё існаванне». Чылі гаворыць пра тое, што найбольшай перамогам д'ябла гэта будзе, калі ён чалавеку умовіць, што ён не існуе і што не існуе пекла. Бо калі мы паверым, што няма д'ябла, няма пекла, то навошта нам хадзіць у касцёл, навошта нам маліцца, навошта нам трымацца Божых запаведзяў, навошта нам жыць для кагосьці другого, як можна жыць для самого себе, што і прапануе сатана, як Люцифер. Хто, як я, жыву сам для себе і ставлю себе на высшым месцы. Гэта і ёсць перамога злога духа ў сучасным свеце, як шмат людзей паверыла, калі мы адкрыем вочы і паглядзім на гэта. І неаднакротна нам такое перакананне дзесьці прыходзіць у розных момантах нашага жыцця. Таму мы і сёння і смеемся і ў анекдотах з д'ябла, і ў КВН, і ў розных камедыях смеемся з д'ябла. Чалавек на пачатак смеецца і верыць, а потом перастае верыць і скажа: «Мо сапраўды гэтага д'ябла няма», і прыходзіць гэтае зразуменне. На гэта звяртае
Ojciec Paweł VI, święty Ojciec. Zatem, braty i siostry, my powinny od tych rzeczów oderwаться dwoma крыльями. Tomasz z Akempis napisze, że człowiek powinien ponad te rzeczy земные wzbić двумя крыльями, jak świętego Mikołaja. Одним есть простота, другим чистость. Простота имкнется познать Бога у наших учинках, а чистость в нашем замере направлять другого человека. Тому у Евангелия Павла Матфея прочитаем: благословленные чистые сердцем, вот только Бога я не буду глядеть, адоровать. Затем простота в нашем имкнении до святости. Когда я постановлю, что хочу быть святой сестрой Фаустиной, а может святым Яном Павлом другим, а может благословенным Брониславом Маркевичем, альбо кимсь цих святых, я могу витримати тиждень, місяць, але в певному моменті мішок моєго життя вилопне і висиплеться вся пульма, яка там є. Коли глядячи на життєрис усіх святих, скільки я змог прочитати, докладно розслідувати, я не знайшов ні одного із них, який пройшов тою самою дорогою, такою самою дорогою до святості. Не було. Мали один цель, а їх дороги були у кожного зусім другая. Поглядим, наприклад, на святого Августина и святого Єроніма. Святий Августин – спокойствие, мудрость. Святий Єронім – ой, человек, от якого все утекали. Мог накричать, мог буркнуть, мог что-нибудь еще сказать. Никто не хотел с ним пробугать. Все боялись его. И один, и другие стали святыми. Как хотел быть Єронім Августином, не удалось бы. Как хотел быть Августин Иеронимом, так само бы не удалось. Нет, каждый имел свою дорогу. И можно было бы так шмат святых туда, как продолжать их представлять. Альбо Игнаций Лойола и Филипп Нери, так само Игнаций Лойола, такий побожный мистик, пиша течение духовное, записки духовные пиша. А Филипп Нери, такий человек звичайно, звичайне життя, посвячає себе цілком людям ближнім. Czasami może nie mój czasu nie chowają na modlitwę, ale jak один и другие есть святыми, остались святыми людьми. Игнаций Лойола у записках духовых номер 23 пише, як и на что человек створен, nawet припоминая нам, на что мы створены. Человек створенный Паном Богом, aby Pana Boga naszego chwalił, дякував Йому, прославляв Його, служив Йому і, дякуючи этому, збавив свою душу. Усі остатні речі на землі, чи увесь світ, створений Паном Богом, как служил человеку и был допомогою дойти до цели, до якого человек покликаний. Иначе Пану Богу служить, дякувати Йому, прославлять Його и, дякуючи этому, збавить свою душу. Нема другої дороги. Это єдина реч, на що ви створені. І при этом святий Архангел Михаил припомнив у небі, коли відбулася ця боротьба, на що створені були ангелом Пана Бога. Как виконували речі, хвалили і прославляли і служили Пану Богу. А просто Його людям, до яких сьогодні і ангели послання, яких кожен з нас приносить 1 мая, неважно, чи ти віриш, чи ти не віриш. Чи ти апостазію костелі написав, чи ти вельми святий чоловік. І так є ангел придає, так званий ангел-оховник, якого так само будемо вспоминати. І наступна реч, чили це була простота у нашій імкненні до святості. И чистота. Чистота у нашем помплении. В Святом Писании я нигде не знайшов. Есть написано, коли человек завинил, то маешь привести его и у 4 вовши напомнить. Коли это не поможет, возьми святков, как твое напомнение было опартое на 2 альбо на 3 святках. Коли это не поможет, иди расскажи это костелу. Нигде не написано, как ты скритиковал, как ты очернил,
как ты когось там зравнял с землей, и нема такого. Нигде, ни в яким месте Святого Писания. Czyli, no bo что звертая, Томаш Акемпіс говорит про это, коли я хочу напомнить когось, то это має послужить ему для святости. Кожное мое наполнение моего близкого человека, как он изменил свое житие. Не для того, как показать, что я выше, что я лепше, что я мудрейший, что я больше святейший. Не для этого, а для его святости, как он у житті не затукал. Затым, братья и сестры, что нам еще больше треба для этого, чем принять святого Архангела Михайла, как того, який уже стачил свою боротьбу, уже з'является переможцем у небе. И хочет, как ты так само поднял эту сокровенную боротьбу, про яку и напише благословленный Ксьондз Бронислав Маркевич у книзе толстой, вельми толстой, «Бой бескрывавый». Czyli боротьбу легко было бы вести на ринку, бо ты або выиграешь, або прогуляешь, або переможешь, або будешь переможен. А борьба духовная, неважно скутков по сегодняшний день, можно молиться и 100 годов и не отрывать певности, что мы переможем. Але святый Павел говорит, святый Павел звертает увагу, что мы неустанно повинны вести эту борьбу, неустанно мы повинны навертаться и подать у Святым Писанием в одном из посланий, что я век свой закончил, а на мете, на финишу отрывал венок хвалы. И этим венком хвалы Святый Павел пишет житие вечное, для якого мы покликаны. Просим Святого Архангела Михайла, как и нас, успомагал у борьбе духовной, не этой физической, а не духовной, как мы в своем житии имкнулись познать Бога и этим Богом жить. Бог то, як не Бог. Як напише Бронислав Маркевич, и ничего понад Бога нема. Веру в одиного Бога, а и правду всемогущего. Створителя неба и земли, всякого важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святло от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а и створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Богу, який закликає нас до навертання, как обновить и умацовать нашу веру, узнесем наши покорные молитвы. Молимся за святый костел, чтобы он был соправлен семьей детей Божьих. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нунцев, чтобы их апостольская деятельность помогала как местовым, так и повсюдным костелам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о спокое во всем свете, как все люди жили в изгоде и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу отчину, как все ее жихары жили в братьей любови и изгоде. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся
молімся з людзей, якія павінны прыняць вельмі адказнае рашэнне, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якія патрабуе ад нас вера ў Ісуса Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за Станислава, Викторию, Эмму и Юлию. Просишь для их Божьего благословения и ласков, здоровья души и тела. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Боже, наши молитвы и ученика, мы живучи на земле, имкнулися до вечных коштовностей у Тебе, шукали допомоги нас Христа, Пана нашего. Аминь. Святая прими, о Божа, что складаем на алтаре. Сдирай надеек, Пане, просим, одари любовью, кай душа Божие. Дай познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить по воле слов Твоих. Без Тебя мы были зернами, темры без Тебя блукаем, шлях нам освяти. Молитесь, как мою и вашу яву принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, прими нашу ахвяру и учинки, как враз ее открылась для нас крыница всякого благословения, враз Христа Пана нашего. Аминь. Аминь, слава Богу. И с Духом Твоим Укору сердце. узносим для Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Угодно, и справедливо. За правды годна это и справедлива, слушна и славоверна, как мы завсёды и усюды Тебе складали подяку. Пане святый мой, чау всемогутный вечный Боже, раз Христа Пана нашего. Бою злитости до грешного человечества народился спасным Марии. Раз свою муку на крыже вызволив нас от вечной смерти, а про свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с анёлами, арханёлами, с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу. Разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна вышиня, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, госанна вышиня. Сапраўды Божа, Ты святый, крыніца всялякай святости, тому у едности з усім костелом, у перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти, святые дары рассуду Духа Твоего, как они стались для нас,
ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, udział chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każący. Wierzycie i jeszcze zdawał się, bo to jest dzieło moje, jako je za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każący. Wierzycie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dzieła odpuszczenia grzechów. Heta czynicie na moją pamięć. Heta wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Pamiętajcie śmierci z mертвych powstania Twojego Syna, a chwieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich spełnienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, kabuś nas, приймаючи ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał u одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всем świecie, udoskonalał любови, razem z Papą Lwom, biskupem naszym Józefem i усім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер naszych, які обоснули надію на воскрешение. I prosi, kto łaski Twojej odeszł z tego światu i dozwolił ubaczyć światło oblicza Twojego. Prosimy Ciebie, zmiłuj się nad усіми nami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, w jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną i усіми świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, jak żywi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystus, Chrystowi u Chryście, takie Boża Ojczał się małotny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razu się, jaki wieczny ja. Mój siadajca niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, który jest w niebie, święcij imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas u pokusu, ale zbaw nas od złego. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od wszelkiego złego. Daj łaskawa upokoju dni nasze. Da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje bogactwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze,
але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно за Твоей волей одарить его супокоем и едностью, и живешь и владаришь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Бось поранок Божий, бось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Аминь. Я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Коштуйте і глядіться, який добрий Пан. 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 Благословлять буду Пана во всі часи, Паном буде говориться душа моя. Хвала Його завсюди на моїх устах. Нехай чують где-то покорные, и нехай веселятся. Коштуйте и глядите,
добрый Пан. Гляньте на Его и просветлитесь, и кары ваши не спознают сорому. Гвоздь несчастный покликал, и Пан его выслухал, и уратовал его души пьяных бедах. Каштуйте и глядите, який добрий Пан. Каштуйте и глядите, який добрий Пан. О, Єзу, Господи, песню хвали прими, и будь прославленный Царь веры навеки. О, Єзу, Пане мой, прагну я жить с тобой. Єзу, я твой завжди, ця віри навеки. О, Єзу, Боже мой, збавця душі моєї, серці моїм живі, ця віри навеки. Серці моїм живі, ця віри навеки. Молимся. Всемогутный Боже, нехай на святейший сакрамент обновить нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоемцами хвалы Христа, яким разом терпим, теперь обещаем смерть Его, який живе и владарить на веки вечные. Аминь. Объявлю. Завтра, 29 вересня, урочисте святих архангелів Михайла, Рафала і Гавриїля, головного опікуна ордену ксьондзів Михайлітів святого архангела Михайла, 30-го вівторок успомін святого Єроніма, пресбітера і доктора костьола, 2-го успомін аньолів аховників, 4-го успомін святого Франтишка Асійського і в наступну неділю успомін святої сестри Фаустини Ковальської Панни. 7 кастричника у аўторак урачыстасць Маці Божай Ружанцовай. У нас гэта галоўнае свята парафіяльнае. Святая імша хрустовая адбудзецца ў 19:00, якую узначаліць ксёндз Геннадзій Бухарэвіч. Папярэдні пробач гэтай парафіі, а цяпер працуе ў парафіі Падарожскі Завелін, які таксама ў гэтым годзе перажывае свой сярэбраны юбілей святарства і залаты юбілей жыцця. Распачынаем таксама месяц Ружанцовай. Ружанцовое набожество в нашей парафии отправляется каждый день перед Святой Імшой у 18:20 в этом месяце, как каждый месяц перед каждой святой таємницей с короткими разважаниями. Памятаем про слово Марии в Фатиме. Дети, что темно молитесь о ружанце, как выпросить супокой в свете. Святый Отец Леон XIV, звертая на это увагу, как мы ружанцам в этом месяце особливый способ молились об справе с супокоем на всем свете. Мир, как был. На этом тыдні припадає перший четверг месяца день молитвы об новых святых покликаний до службы святарской законной миссийной, пятница день молитвы до сердца Иисуса и суббота до бездоганного сердца Марии. Наступная неделя, первая неделя месяца, в 10:30 святая мша за Ружанцовая. 2 листопада отбудется в нашей парафии бал усіх святых. У доме катехатычным пасля імшы ў 12 запрашаем прыняць удзел детей, молодь перапрануцца за якогосьці святого. Припоминаем, что в нашей парафии отбывается катехеза по сакраменту конфирмации каждую середу у 19:45.
для дорослых зустріч біблійна, вівторок після Святої Мши, так само примерно 19:50. Адорація Пана Єсуса у найсвятейшем сакраменті от 14 до 19, ёсць так само новый номер часопіса Аве Марія, калі ласка, бярыце, читайте, познавайте и покахайтесь в этом часописе. У нас их аж 20 штук, треба их всех разобрать в хатах. Так, на сегодня еще предназначено нам послание. Я его читать не буду, я его сократил трошки. Митрополиты Минского, Могилевского, Юзефа Станевского. У 26-м году исполняется 35 годов обновления структуры католического костела у Беларуси. Настойліва прапаную усім долучиться до агульнобеларускай навальні, якая паспрыяе малітоўнай падрыхтоўцы да прысвячэння Мінска-Магілёўскай мітраполіі найдаражэйшай крыві Пана нашага Jesуса Христа, што будзе 4 ліпеня 2026 года падчас урачыстасцяў Маці Божай Слаўскай. Святы Ян Павел II нагадвае сучаснаму чалавечеству часта зраненаму ненавісцю, насіллем, сёння больш, чым калі-небудзь патрэбна спазнаць адкупленую моц крыві Христа, той крыві, якая не была проліта надарэмна, бо ў ёй уся моц Божай любові і гарантыя надзеі, ратунку і паяднання. Вельмі спадзяюся, што малітоўная падрыхтоўка да прысвячэння мітраполіі найдаражэйшай крыві Пана нашага Jesуса Христа паспрыяе абуджэнню нашай глыбокай удзячнасці эўхарыстычнаму Езусу, што яна заахвочвае ўсіх нас адорваць нашага збаўцы з належнай пашанай і годна прымаць яго ў святой камуніі, бо мы спажываем эўхарыстыю, каб быць моцнымі вераю, каб усведамляць, што Бог жыве, што жывы Бог прысутнічае ў нашым жыцці. Ён беражэ нас і вядзе да шчаслівай вечнасці. Дзеля нас Ён праліў сваю кроў, дзеля нас застаўся назаўсёды на кроў. У нацыянальным санктуарыі Марыі ў Буцлаве асноўным днём прызначаны для супольнай цэлебрацыі Эўхарыстыі і набажэнства, прысвечанага найдаражэйшай крыві Христа, будзе кожная першая субота месяца на працягу ўсяго перыяду падрыхтоўкі з 4 кастрычніка до 4 ліпеня 2026 года. Таксама пажаданна праводзіць навенну ў кожнай парафіі. Падпісаў і благаславіў арцыбіскуп Юзеф Станевскі, митрополита Минска, Могилевский, старшина конференции епископов. Больше подробно, коли кто хочет запознаться, это письмо можно найти на наших сайтах, сторонках, интернетовых, альбо на Wi-Fi, або на ВКонтакте, альбо в Фейсбуку, коли ласка, это стольки. А теперь за хвилинку сегодня опошний день новенный за святого Архангела Михаила отбудется выставление и отмовим новенну опошнего дня перед урочистостью святого Архангела Михаила. Дякую всем вам за охерование на святыню супольную, индивидуальную молитву, пробирание каплицы. Помолимся за всех на святые дни народжения, именины, юбилеи. Может, кто сегодня Вацлав, только есть такого, то уже именины будут праздновать, не маленького. Не будем никого подкидать на ничего. Помолимся так само за Таисию и Ебачков, их родственных, за народу Хросту, за добродеев, хеrodавцев нашей парафии, так само новые добродеев, но в санктуаре, а это учением подчас нашего набоженства. Святый Архангел Михаил, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусы и пасток злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якія нас благодушнують по світі. Як ти назаваєм єсмі храм, приводять моці на свого життя, уста сина, дай силу нам, один Тройці, Бог святий,
святого Архангела Михаила понадобила Руси, святий Архангеле Михайле, князю войска Ленінських, прийди на допомогу людям, яким погрожає сила темри, они ж были створені на подобенство Божие, откуплены прав життя, смерть и у воскрешения Иисуса Христа, Сына Божьего, призначенного на святыню Божию, как пробывал у их Дух Святый. У Тебе, святый Михаил, костел мая своего оборонцу и опекуна, ты ведешь избавленных до небесного счастья. Проси Бога об супокои, как перемог ладу сатаны всей биту хаоса, и как не дозволил тримать людей в неволе и шкодить костелу. Нехай беззаганная панна, правнутая у солнца королева анёлов, прости тебе струшить голову антихристу и оборонит своих земных детей от якого ворожего впливу. Святый Архангеле Михайле, оборонца хвалы наивысшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердность, выражи нас в змагании, супроть спокусов и пасток Злого Духа, будь нам обороною, князю войска небесного, мocою Божою, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душ снують во свете, посприяй, как мы, брат, всю вечность, были верные Твоему заклику, кто ж, коли не Бог, а Кирия Иисус. Христе Єсом, Кирие Єсом, Христе, почуй, Христе, вислухай нас, Бойся з неба Божа, змилуйся над нами, Ты як Купитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Троица Тебе Божа, змилуйся над нами, Святая Мария, Королева Анёлов, молися за нас, Святый Архангеле Михайле, молися за нас, Святый Михайле, наиславнейший князю, молися за нас, Святый Михайле, мужный в борьбе, молися за нас, Святый Михайле, переможца сатаны, молися за нас, Святый Михайле, пострах злых духов, молися за нас, Святый Михайле, проводыр войска небесного, молися за нас, Святый Михайле, предвестник Божьей хвалы, молися за нас, Святый Михайле, радость анёлов, молися за нас, Святый Михайле, гонор неба, молися за нас, Святый Михайле, Ты узносишь до наивысшего нашей просьбы, молися за нас, Святый Михайле, оборонца праведных душев, молися за нас, Святый Михайле, Божий посланник, молися за нас, Святый Михайле, наш проводник в молитве, молися за нас, Святый Михайле, наш щит от спокусов, молися за нас, Святый Михайле, моц народу Божьего, молися за нас, Святый Михайле, холник и опекун Костела, молися за нас, Святый Михайле, доброчинца народу, якие Тебя прославляют, молися за нас, Святый Михайле, хорунж избавления, молися за Святый нас, Михайле, анеле спокою, молися за Святый нас, Михайле, проводник душев до вечного светла, молися за Святый нас, Михайле, распорядчик небесный, молися за нас, Баранку Божий, які береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, Баранку Божий, які береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, Баранку Божий, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, молися за нас, святий Архангеле Михайле, старайся мы годными обетованием Христовым. молимся, усемогутный вечный Боже, Ты установил святого Архангела Михаила оборонцем Костела, ради его заступництва, одари Костел счастьем и спокоем, а нас ласкою в земном житии и хвалою вечности. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сапраўдная любовь – это не только почуття слова и декларация, але найперш учинки. Отсюль Иисус наставляє, хто має заповідь мою і виконує їх, той любить мене. У Євангелії по Лутеряну. Ведення і виконання Божих заповідей – це сутність нашої любові до Бога. У свою чергу любов до Бога уводить нас у сферу життя Бога, надає звишнатуральне світло і створяє близькість з Ним. Єсус открывая нам эту правду, кажучи, коли хто любить мене, той заховує слово моє, і полюбить його Отець мой, і прийдем на його, і зробим жилье у його. Это дивная реальность, познание и выконание Божьих заповедей. Это сутность нашей любови до Бога, и она робит нашу душу Его домом. Таємницю сакрамента, ускоряй наши расы, Традицию старое право, Божа новый завет, что народу не помочи, свято веры принеси. Богу
и походит на Отцу вечного светла. Amen. Молимся. Боже, Ты в Najświętейшем сакраменте покинул нам в память Своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таинства Твоего тела и крови, как мы завсёды отшивали плёт Твоего откупления, який живешь владарь с Богом Отцом едности Духа Святого, Бог разум все веки вечные. Amen.